Вас приветствует программа «Зеленый фургон» и сегодня мы приглашаем вас на пятый этап чемпионата Украины по минерали Кубок Лиманов, который называется «Зеленый фургон». Впервые в одном месте собрано такое количество автомобилей с надписью «Зеленый фургон» и нам это очень приятно. 24-25 сентября в Одесской области в районе села Севериновка прошло ралли «Зеленый фургон». Прошло оно в двухдневном формате. В первый день спортсмены первую половину дня проходили административную и техническую проверки. По итогам двух инспекций к участке в пятом этапе чемпионата Украины по минерали Кубок Лиманов ралли «Зеленый фургон» было допущено 48 экипажей из 55 заявленных. Среди участников были представители Украины, Турции и Молдовы. 48 участникам предстояло проехать по грунтовой трассе около 168 километров, из которых 109 боевых. Перед ознакомлением с трассой спортсмены и все желающие смогли отведать блюда турецкой кухни, приготовленной турецким гонщиком Сизером Салями. После этого все допущенные экипажи в соответствии с регламентом чемпионата отправились на ознакомление с трассой ралли. А вечером перед торжественной церемонией открытия прошла предстартовая пресс-конференция, на которой присутствовали директор ралли Виктор Шаповалов, исполняющий обязанности главы Ивановской районной администрации Татьяна Новикова и гонщики, принимающие участие в этих соревнованиях. Для Татьяны Новиковой, кстати, был подготовлен сюрприз, и ей удалось проехать по трассе ралли, ну, конечно, в ознакомительном режиме. После чего мы попросили поделиться ее своими впечатлениями. Это просто невероятно. Эмоции переполняют. Трасса невероятная, чудова. Вступные змагання, может я попробую себя в роли штурмана. Во второй день соревнований спортсмены вышли на старт и начали бороться за призовые места. Основными претендентами на победу в абсолютном зачете и в классе П8 были Руслан Топор на Mitsubishi Лансер и Юрий Холмицкий на Субару Импреза. Руслан Топор сначала лидировал на первых двух допах, но третий для него стал роковым. Экипаж Руслана Топора и Марины Перовой вылетел за пределы трассы. В итоге автомобиль ребят оказался серьезно разбит. Благо, в результате инцидента никто серьезно не пострадал. В итоге победителем в классе П-8 и в абсолютном зачете ралли «Зеленый фургон» стал экипаж Дмитрия Роткевича и Ивана Мишина, выигравший 4 спецучастка из 6. Вторыми финишировали Владимир Петренко и Дмитрий Зиновьев. Третье место занял дуэт Юрия Холмицкого и Александра Островского. В борьбе за призовые места в классе П-7 на финише первым оказалась «Шкода Фабия» под управлением Александра Полосухина и Алексея Гребенюка. Второе место у Игоря Лохмана и Александра Горбика на «Форде Фиеста» а его отставание от лидера по итогам гонки составило 1 минуту 10 секунд. Третье место занял экипаж Андрей Боровой и Юлия Кныш на Рено Клио. В классе PS6 не оказалось равных Павлу Гонтовому и Станиславу Коцюбану. Они были совершенно недосягаемы для соперников. В итоге экипаж выиграл зачет с преимуществом в 3 минуты 21 секунду от второго места, которое досталось одесскому экипажу Владимира Волошина и Владимира Щербакова. На третьем месте Федор Бабинец и Вадим Снегуров. Что касается класса П6, то здесь лидировал Василий Кабенюк, отлично показавший себя на прошлом этапе. Вслед за ним, с разницей чуть больше двух секунд, выдал экипаж Константина Колесова, а замкнул тройку лидеров Максим Шульженко. В приводе P5 в очередной раз, удивляя скоростью прохождения спецучастков, все шесть допов лидировал Александр Ягольницкий, выступающий на автомобиле ВАЗ-2108. Сразу за ним на автомобиле Шкода Фаби расположился Владислав Середенко. А замкнул тройку лидеров в классе экипаж Сергея Надюка, выступающий на автомобиле ВАЗ-2108. Надо сказать, что трасса Кубка Лиманов очень непростая. На некоторых участках скорость лидеров достигает 200 км в час, при том, что в течение гонки покрытие несколько раз меняется от грунта до каменистого гравия каменистая часть трассы опасна тем, что при срезке поворотов возможны проколы колес. И не только это является проблемой. В итоге по техническим причинам сошли 16 экипажей из 48, то есть практически каждый третий. Отличительной особенностью этой трассы является карьер, который требует особой внимательности и аккуратности при прохождении. Кроме того, в двух местах пилоты имели возможность немного полетать. И многие экипажи пользовались тем, что прыгая с трамплина можно порадовать и удивить зрителей. Кроме зачета для экипажей также проводился и командный зачет. И в ралли Зеленый фургон первое место одержала команда Одесса Ралли-Тим. Ваша команда заняла первое место в чемпионате Украины по мини-ралли Кубок Лиманов. И вот прошла финишная гонка, зеленый фургон. Несколько слов о вашей команде и о том, как вы пришли к этому успеху. Ну, мы изначально с начала сезона ставили задачу победить в командном зачете. Команда сработала очень хорошо. Все спортсмены выполнили свою задачу на все 100. И по итогу года, по итогу пяти этапов, наша команда первая. Большое спасибо нашим болельщикам, зрителям, которые всегда за нас болеют, переживают и поддерживают нас. На втором Барамакс из Киева, на третьем Вортекс Рассинг Тим из Киева также. Четвертое место у Экспресс Авто из Николаева. И уже вечером 25 сентября, после финиша последнего автомобиля, все экипажи собрались в закрытом парке, после чего последовали на торжественную церемонию закрытия. Кроме памятных кубков, все победители и призеры этапа получили подарки от спонсоров и, конечно же, праздничное шампанское.